Обожаю утренний парк. Через листья деревьев пробивается солнце, поют птички, бегают белочки. Центральный парк. Дивный рай на земле. Apple представляет. Сэр, не писайте на памятник! Отца автора бургерной Боба. Обожаю день Холане гладкой. Больше, чем неделю чистки стен? О, я это тоже люблю. Мне пора. Кто мой особенный мальчик? Я. Ах ты мой сладенький любимый пупсик. Засунуть бы его туда, откуда он взялся, да? Что? Ничего. В мае. Ненавижу этот парк. Клочок грязи и сорняков. Мы его купим. Заключим величайшую сделку с недвижимостью в мировой истории. Битси, можно задать вопрос? Это что на тебе... Собака? Да, это нормально. Врать не стану, она отвлекает. Вот и нет. Кто-то должен защитить парк. Невозможно. Нет ничего невозможного. У тебя странный голос. Кристен Белл. Как часто ты ему пишешь? А сколько надо? Два раза. О, нет, нет, нет. Титус Бёрджес. О, нет, я умираю. Что? Он врет. Дэвид Дикс. Брось, целься прямо в парк. Попала? Да, как и хотела. Джош Гетт. Где еще ваши дети смогут прыгать по лужам в воде от хот-догов? Кэтрин Хан. Постарайся для мамочки, давай. Лесли Одам-младший. Мы танцуем? Да, мы танцуем. Это танец? Стэнли Тучи. Мы заткнем всех этих тупых нытиков. В совершенно новом музыкальном комедийном сериале. Название так себе, но к черту плевать всем. Он в центре сердца моего. Центральный парк. Удачи в управлении парком. Тебе очень понравится. Как это понимать? Ботаник.